Утро на телеканале «Россия» продолжает «Вести Чувашия». Здравствуйте! На календаре понедельник, 26 декабря, в студии Екатерина Данилова. Уже завтра глава Чувашии Олег Николаев проведет заключительную прямую линию в этом году. Руководитель региона подведет итоги 2022-го, ответит и на интересующие вопросы жителей республики. Кстати, задать их может любой желающий. Для этого необходимо заполнить специальную форму на портале органов власти Чувашии или позвонить во время прямого эфира по номеру 565 100. Еще раз напомню, трансляция пройдет завтра, 27 декабря в 18:00 в сообществе «Чувашская республика» во ВКонтакте. Важная новость для пенсионеров. В преддверии новогодних праздников январские денежные выплаты жители Чувашии получат заранее. Например, если пенсия вам приходит на карту каждый месяц 8 числа, то в этот раз ее перечислят раньше, не позднее 30 декабря. Если же деньги вам приносят домой, то выплату вы сможете получить с 3 января по привычному графику. Напомню, с 1 января пенсии будут выплачиваться через Социальный фонд России. Все даты доставки средств остаются прежними. В следующем году дети участников СВО смогут бесплатно поступить в вузы страны. В учебных заведениях для них выделены квоты на бюджетные места. Закон об этом Госдума приняла сразу во вторых и третьих чтениях. Воспользоваться льготой смогут дети военнослужащих, добровольцев, а также сотрудников госорганов, которые участвовали в спецоперации на Украине. Они будут на выбор сдавать ЕГЭ или вступительные экзамены в ВУЗе. А детей военнослужащих, погибших или пострадавших во время спецоперации примут без прохождения испытаний. До Нового года 6 дней. А вы уже знаете, чем займетесь на рождественских каникулах? Мы вам подскажем. Более 1000 мероприятий ждут жителей республики с 1 по 9 января. Например, на Красной площади в Чебоксарах пройдут бесплатные пешие экскурсии. После можно посетить и Чувашский академический драматический театр. Кстати, для юных зрителей и их родителей там подготовили премьеру – музыкальную сказку «Цветочный бал Хрюши» по произведению писателя Александра Порта. Добрую сказку на русском языке выбрали не случайно. Она в числе лучших произведений чувашских писателей. Спектакль о маленьком романтике, поросенке. Хрюша мечтает подружиться с бабочкой Серебринкой и научиться летать, как она. Но всезнающий петух и его подруга Курочка пытаются малыша вразумить, убеждая, что поросенок не должен дружить с бабочкой. Ситуацию спасает друг Хрюши, пчела Жужу. Премьерный показ уже успели оценить дети из многодетных семей и ребята из ДНР и ЛНР. Сюжет мне очень понравился. Там суть о дружбе, как сказать, взаимодействие со взрослыми, с детьми и также взаимопонимание со всеми сверстниками. Сегодня во всем мире День подарков. Это отличный повод собраться с близкими и порадовать друг друга небольшими презентами. Таковы вести к этому часу. Желаю вам хорошего дня. Оставайтесь на телеканале «Россия».